Всем привет! Сегодня я опять на острове. Ищу пляж, песчаный пляж, который я высмотрела на карте. И вот теперь двигаюсь по направлению на другой конец острова, где, по моему предположению, должен быть пляж с выходом на Северную Двину. Зачем мне этот пляж? Ну, как сказать, затем, что вообще я гуляю по острову не просто так. Я ищу какие-то красивые места, живописные, интересные, с хорошим берегом, желательно с песчаным, либо с каменистым. Такое место, куда будет хотеться приходить отдыхать, возможно, привести кого-то с собой. Родных, близких, подруг, чтобы отдохнуть там уже вместе с ними. Вот для этого я прихожу на остров. Почему именно на острове я ищу какие-то места? Потому что сейчас на дворе конец августа. На материке мне ходить страшно, потому что на материке уже ближе к городам начинают приходить медведи. Вот, я пока что еще боюсь медведя. А на острове, как меня успокоили, сказали, что медведей здесь нет. Не бывает. Лоси бывают, лоси переплывают реку и приходят на этот остров. Медведи пока замечены не были. Надеюсь, что их здесь и не будет. Так что вот, иду искать. Пожелайте мне удачи. Очень хочется найти мне этот пляж. И чтобы он действительно был хорош, прекрасен. Чтобы мне захотелось туда возвращаться. Возможно, разбить какой-нибудь лагерь, костер, не знаю. Сделать какое-то место отдыха для себя и для своих друзей. Так что вот иду. Погода сегодня вот такая. Небо у нас затянуто облаками вперемешку с голубым небом. Дождя вроде бы не ожидается. Температура воздуха сейчас плюс 11, плюс 12. Довольно-таки прохладно было, когда я вышла из дома. Но в движении очень даже тепло. Даже жарко, я бы сказала. Все, двигаюсь вперед. Я не знаю, видно вам или нет, но вот там вот в небе летает какой-то хищник. Сокол. Кто у нас тут? Ястреб, наверное. Слышите, как он кричит? Ну ладно. Иду дальше. Дорожка очень живописная. Красивая. Зашла по пути в лесок, где насобирала грибочков тогда вот целую кучку. Посмотрите, тут опять грибы на том же самом месте. Опять растут. Сейчас я их собирать не буду, чтобы не тащиться с грибами. А на обратном пути обязательно сюда заверну. И если никто эти грибы еще не соберет до меня, я их обязательно заберу с собой домой. Потому что грибочки я люблю. Дорожка впереди, конечно, не айс. Грязненькая. Ну, дальше, наверное, будет лучше. Вообще, я ожидаю, что я увижу там какой-нибудь сосновый бор, а не такой вот лес. На моем пути
Появилось вот такое озеро. Подойду поближе. Ух, птичка выпорхнула. Ой, слушайте, как красиво. Смотрите. Кувшинки около берега. Тишина. Кто там в кустах? Птица. Там птица? Или не птица? Жути нагоняют. Посмотрите, какая тихая вода. Прям как зеркало. Красота какая. Ладно, двигаю дальше. Мне туда. Ну и куда идти? Пойду сначала направо. Посмотрю, что там. Такая дорожка. Опять какие-то заброшки нашла. Надо забраться повыше. О, красиво. Ну, он, в принципе, левая дорога, она вот здесь вот выходит. Так что можно не возвращаться, а идти сразу туда, вперед. Заброшки. Что тут, интересно, такое было? Или строилось, да не достроилось, или строилось, да разобралось. Такое интересное местечко. Можно, в принципе, здесь отдохнуть, посидеть в хорошую погодку. Сегодня чудесный день. Не жарко и не холодно, когда двигаешься. Слушайте, мне нравится это место. Очень нравится. Сейчас дойду еще до реки, посмотрю, какой там берег. Посмотрите, какой-то огромный след. Вообще просто почти с мою руку. Собачий или волчий? Ну, хоть бы собачий. Я как-то не настроена была сегодня встречать волков. Посмотрите, уже тут и местечко под костер есть. Готовое. Можно костер развести, погреться. Дерево живописное. Пойдемте на берег. Пока что мне здесь очень нравится. Прям радостно как-то на душе от увиденного. Ну, берег вот такой. Без сапог не дойти до воды. Это Северная Двина. Вот туда идет выход в Белое море. Какая красота! Я вот счастлива сейчас, в данный момент я счастлива, что я нахожусь здесь, в таком красивом месте. Песочек такой приятный. Здесь, правда, можно прийти компанией и отдохнуть.
позагорать, поиграть во что-то. О, еще одно кострище, прям со столом. Нож ржавый. Интересно, конечно. Пойдемте дальше. Нашла еще одно место отдыха. Скамейка, кострище, дровишки даже есть. Вот тут запас дров. Здесь, в принципе, даже можно палатку поставить. Место, конечно, такое не очень приятное. Среди деревьев. Но опять же, вот не на виду. Не на самом берегу. В укромном местечке. Интересно, интересно. Дровишки эти трогать я не буду. Кто-то их заготавливал. Я поищу себе другие. Хочу развести костер. Посидеть у костерочка. Мне кажется, это так вообще уютно. Когда костер горит. Потрескивает. Так, дрова. Вот это вот что это? Ольха. Я даже не знаю, ольха горит вообще или нет. Попробую сейчас напилить дровишек и развести костер. Дрова не очень сухие, поэтому пойду поищу что-нибудь сухое. Так, это что? Тростник какой-то. Для розжига я буду использовать вот эти вот сухие палочки. Наверное, они быстро разгорятся. А так вот на берегу есть такие вот. Это, наверное, после ледохода нанесло таких палок. Они более-менее сухие. Можно попытаться разжечь. Вот это вообще хорошая палочка.
Что-то эта солома вообще не горит. Как-то я, по-моему, на нее слишком понадеялась. Я думала, костер так легко разжечь. Думала, у меня есть спички. А спичек нет. Что? Придется все-таки зажигалкой как-то разжигать. Кажется, что-то пошло. А, что, все погасло? Отстой. Ну что такое-то? Вот это, конечно, подстава. Фу-фу-фу. А, только не гасни, не гасни. Прям уже голова закружилась. Ну, вроде бы разгорается, смотрите.
О, неужели я развела костер? Классно. Сейчас буду постепенно подкидывать дровишки вот эти вот. Они сырые, конечно. Но они ведь тоже должны, в конце концов, разгореться когда-нибудь. Ой, слушайте, как здорово. У меня костер. Круто, круто, вообще круто. Первый костер, который я сама развела. Костерчик, мой костерчик. Тепленький. Чаек у меня уже заварился. Можно пить. Надо только аккуратно снять. Вкусняшечка. А к чаю у меня есть прянички и конфетки. Без сладостей никуда. Ну все, костерчик мой прогорел. Нож я воткнула обратно в дерево. Все оставляю как есть и выдвигаюсь в обратный путь. Спасибо этому чудесному месту, что приютило меня. Здесь прям очень волшебно. Я чудесно провела время в этом прекрасном месте. Я научилась разводить костер. Я сегодня попилила дров. Прям такая молодец-молодец. Сегодня у меня был прям настоящий бушкрафт. Выживание в дикой природе. Но место, правда, очень чудесное. Ладно, я ухожу. Где-то летит самолет. Я ухожу, где-то меня ждут еще грибы. Надеюсь, что еще ждут. Надо их собрать. Я очень рада, что я все-таки нашла это место, куда приятно будет приходить самой и приходить с компанией друзей. Я думаю, что летом, следующим летом, в сезон белых ночей, нужно обязательно сюда прийти с палаткой. С палаткой и с друзьями. Мне кажется, это замечательное, чудесное место. Я счастлива. Очень. Так, что там за тропа? Надо проверить обязательно. Иду туда. Так себе тут местечко. Такое какое-то. Какой-то сарай.
разрушенный. Там еще сзади сорока орет, пугает. Как-то так здесь не очень уютно. Все-таки на берегу было как-то мне комфортнее. Какое-то озеро заболоченное. Ой, а комаров-то здесь. Фу. Ну, такое себе местечко. Так, вон какой-то просвет впереди. Скорее хочется туда добраться. У меня прям, знаете, мурашки по коже. О, Господи. Собака. Собака. Ты зачем меня напугала? А, собака. Сидит. В общем, поняла, куда ведет эта дорога. Ведет она к людям. К людям мне не надо. Слышите, как сороки кричат? Эй! Эй! Сорока! Сорока! Какой у них голос неприятный у этих сорок. В общем, иду обратно по этой дороге. Страшный. Пошла я за грибами лучше. Надо грибы собрать, если они еще меня ждут. А вот и грибочки мои. Ждут меня. Тройняшки. Ой, а где третий-то? Вон. 1, 2, 3. Соберу и тут еще в кустах пройдусь. В общем, грибочки меня дождались. Да еще и друзей позвали. Посмотрите, какие все маленькие, хорошенькие. Просто прелесть. Красота. Смотрите. В приподнятом настроении я возвращаюсь домой. Каша съедена, чай выпит, костер потушен, грибы собраны. Все дела сделаны. Спасибо, что провели этот день со мной. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И я вас свожу еще в какие-нибудь интересные места. Покажу, расскажу. Будем отдыхать вместе на природе. Всем пока!